Это программа «Актуальное интервью», в студии Иван Лазаренко. Здравствуйте. Ситуация с распространением коронавирусной инфекции в республике остается стабильной. Однако беспокойство медиков и оперативного штаба вызывает то, что больных становится больше в районах республики. Готовы ли сельские врачи противостоять ковиду и не допустить массовых вспышек? Какие условия созданы в больницах? Хватает ли медперсонала? На связи с нашей студией главный врач Намской центральной районной больницы Ариан Сергеев. Ариан Николаевич, здравствуйте. Да, здравствуйте. Ну, наверняка вы общаетесь с коллегами. Скажите, в чем принципиальная разница борьбы с коронавирусной инфекцией в городской больнице и в условиях районного или сельского лечебного учреждения? Ну, во-первых, хотелось бы сказать то, что в связи с тем, что Намский УЛУС находится в непосредственной близости с городом Якутском и имеет транспортное сообщение, то Намский УЛУС и население также наравне с городом Якутском на себе ощутило все тяготы вот как раз-таки по коронавирусной инфекции. И в Намском УЛУСе 21 населенный пункт, и, к сожалению, коронавирусная инфекция добралась и до труднодоступных, отдаленных населенных пунктов УЛУСа. Вот в Намском УЛУСе в мае месяце еще случилась одна из первых вспышек коронавирусной инфекции в селе Салбанцы. Как вам удалось с ней справиться? Да, 17 мая был впервые зарегистрирован случай. Больной как раз-таки при отработке эпидемиологического анамнеза было выяснено, что имеется большой круг контактных лиц в селе Салбан. Село Салбан находится в труднодоступном месте, отдаленном, когда весной и осенью дороги, можно сказать, нету. И при отработке первых контактных лиц сразу поняли, что есть лица с подозрением на коронавирусную инфекцию, также есть лица в состоянии нуждающимся в стационарном лечении. И благодаря слаженным действиям оперативного штаба УЛУСа и Министерства здравоохранения в этот же день было организовано несколько рейсов санитарных. И первым рейсом туда были переброшены специалисты Намской ЦРБ, была организована специализированная выездная бригада в составе нескольких врачей, фельдшеров и медицинских сестер, оборудованных как средствами индивидуальной защиты, так и с минимальным набором лекарственных средств. И по приезду специализированная бригада выявила лиц, нуждающихся в стационарном лечении, и все больные с сопутствующими хроническими заболеваниями, лица старшего возраста, беременные, рейсами санитарной авиации были оттуда эвакуированы в лечебные учреждения города Якутска и Намской центральной районной больницы. Спецбригада там проработала 2 месяца. За это время были отработаны буквально все население, дважды были отобраны анализы на коронавирусную инфекцию. И на сегодня можно сказать, что там ситуация стабилизировалась и под контролем. Ну скажите, а как сейчас обстоит обстановка с коронавирусом в УЛУСе и сколько медперсонала задействовано в работе? Ну, на сегодня ситуация оценивается как стабильная. Вот как я сказал, в мае-июне месяце у нас был большой наплыв и регистрация больных с новой коронавирусной инфекцией, и согласно решению оперативного штаба УЛУСа и Минздрава были развернуты дополнительные отделения. Вот так на примере на базе общежития Намского педагогического колледжа был развернут дополнительный второй коронавирусный стационар. Всего в УЛУСе, в Намской ЦРБ было развернуто 50 коек для лечения таких больных. И своевременно медицинский персонал оказал им необходимую специализированную помощь. И на сегодняшний день у нас действует одно отделение на 20 коек. На сегодняшний день там находится 3 больных, и 2 больных у нас находятся на амбулаторном лечении. Ну вот на ваш взгляд, может ли повториться ситуация с албанцами? Готовы ли медицинские работники вновь к такой ситуации? И был ли выработан четкий алгоритм действий? Как нужно и что нужно делать?
Ну да, та ситуация, которая у нас сложилась в начале этого года, показала нам, что действительно должен быть необходимый запас как лекарственных средств, противовирусных, антибактериальных, так и запас средств индивидуальной защиты. На сегодняшний день у нас с резервного фонда республики поступили запасы как средств индивидуальной защиты, костюмов типа «Тайвек», очков, респираторов, всего того необходимого для работы с новой коронавирусной инфекцией. И те отделения, которые у нас были развернуты, сегодня находятся в резерве, и в любой момент как персонал, так и наша база Намской центральной районной больницы готова можно сказать, к увеличению потока больных по коронавирусной инфекции. Ну а вот насколько сельские жители соблюдают меры безопасности? Носят ли, например, маски в общественных местах? Да, но у нас тут оперативный штаб Намского УЛУСа постоянно держит ситуацию под контролем. Периодически оперативным штабом заседаем, собираемся и выносятся определенные решения. Но что в части соблюдения санитарно-эпидемиологического режима, население адекватно воспринимает те требования, которые предъявляются штабом. И можно сказать, что да, все те требования, которые у нас есть по ношению масок, перчаток, дезинфекции, соблюдаются как в магазинах коммерсантами, так и населением. Ну а можно ли говорить о том, что с началом пандемии медицинские работники приобрели какой-то уникальный опыт работы? И, может быть, есть какие-то наработки, которыми есть чем поделиться с сельскими врачами других районов? Ну да, но необходимо сказать, что медицинский персонал, а особенно персонал инфекционного отделения, в постоянном режиме отрабатывал действия при возникновении или регистрации особо опасной инфекции. Всегда был необходимый запас как противочумных костюмов, так и лекарственных средств. Но что касаемо конкретной работы с новой коронавирусной инфекцией, конечно, у медицинского персонала Намской ЦРБ уже сложился определенный опыт. И как раз-таки наши врачи сейчас работали как на Чандинском месторождении, так и сейчас работают в учреждениях города Якутска. Ну а как дела с техническим оснащением больниц района, в частности аппаратами искусственной вентиляции легких и другими средствами защиты? Ну, здесь хочется сказать, что благодаря правильному решению Министерства здравоохранения нам своевременно был выделен аппарат искусственной вентиляции легких, который как раз-таки работает для помощи и для оказания специализированной помощи таким больным. Также получено нами, благодаря работе оперативного штаба УЛУСа, необходимые прикроватные мониторы, шприц-насосы, электроотсосы. И в ближайшее время ждем поступления минимального набора также медицинского оборудования. Ну вот буквально через неделю начнется новый учебный год, откроются школы, возможно, детские сады, и к тому же неизбежен подъем заболеваемости сезонной острыми респираторно-вирусными инфекциями. И вновь на этом фоне может обостриться ситуация и с распространением коронавируса. Как вы к этому готовитесь? Ну, решением оперативного штаба Намского района у нас каждое образовательное учреждение должно в обязательном порядке соответствовать тем минимальным стандартам, которые должны быть для борьбы или для предупреждения распространения новой коронавирусной инфекции. В школах будут обязательно организованы фильтры утренние с обязательной термометрией. Также обязательно каждая школа будет обеспечена необходимым набором дезинфицирующих средств, рециркуляторов для обеззараживания воздуха, ну и так далее. И вот как раз-таки сейчас ведем активно работу с администрацией района и должны в ближайшие дни обязательно выезжаем в образовательное учреждение УЛУСа. Ариад Николаевич, я благодарю вас за беседу. Спасибо, что ответили на наши вопросы. И огромное спасибо вам за ваш труд. Всего доброго. Спасибо. До свидания. Это была программа «Актуальное интервью». С нами на связи был главный врач Намской центральной районной больницы Ариан Сергеев. До встречи в эфире.